Служите с верой до конца, тесильной молитвой Богородица защитит вас от врагов зла и всех бед. О, благодатная Владычица наша Богородица, Преснодева, прими от нас сие благодарственное хвалебное пение и вознести ко Творцу и Зиждителю нашему теплые молитвы Твоя за нас, недостойных. Напишите мне прошение в комментариях. Да простит он милосердие нам вся грехи наши, помыслы лукавые, нечистые, дела скверные. О Госпоже Пресвятая, милосердися, не спасли дар, по якой гож до потребе, болящий, исцели, скорбящий, утеши, заблудшие в разуме, охрани младенцы, воспитай, научи юные, ободри и настави мужи и жены, подержи и согрей старое, буди нам везде и в жизни вечности, но нерушимое, избави от всяких бед и напасти, и от вечного мучения, да всегда воспевающий Твою материнскую любовь, восхваляем всем сердцем Сына Твоего, с Отцем Его и Святым Духом, во веки веков. Аминь. О, Пресвятая Дева, Богородица, нерушимая стена, прибежище и покровительница всех христиан, всей день сердечным умилением припадаем к Тебе, воспевая словословие Твое, превеликое заступление. Ты, Матерь Божия, крепкая и нерушима, как стена, и все прибегающие к Тебе находят покров и защиту в скорбях и бедах. О, Владычице, Пречистая Дева, Мати Света, воссияй нам Твоим рабам свет Твоей благодати и милости, услыши наши молитвы и воздыхания, и прости нас грешных и недостойных. Ты, заступница усердная, умоли Сына Твоего и Бога нашего, Господа Иисуса Христа, да не оставит нас в скорбях наших, но подаст нам утешение и спасение. Напишите имена и прошения в комментариях. О, Богородица, Дева, нерушимая стена, Ты защита наша в трудных временах. Ограждай нас от врагов видимых и невидимых и сохраняй от всех козней дьявольских. Ты, Пречистая Дева, возносящая молитвы за весь род христианский, не остави нас без Твоего заступления. Просвети наш ум и сердце светом Твоей благодати, дабы мы под Твоим руководством шествовали по пути спасения. О, Пресвятая Богородица, нерушимая стена, укрепи нашу веру и воздвигни нас от всякой немощи душевной и телесной, исцели наши болезни и немощи, избави нас от всякого зла. Моли Владычице за нас грешных, дабы Господь Бог наш не отвратил своего лица от нас, но даровал нам свою благодать и милосердие. О, Богородице Дева, нерушимая стена, не остави нас без Твоего заступления во всякой скорби и печали. Ты, которая слышишь моление всех, кто прибегает к Тебе с верою, подай нам радость и утешение в скорбях наших, взыщи и спаси погибающих, утеши скорбящих, и настави нас на путь истины, дабы мы, прославляя Тебя, достигли вечного блаженства в Царстве Небесном. О, Пречистая Владычица, Матерь Божия, нерушимая стена, прибудь с нами во все дни жизни нашей, в час кончины нашей, не остави нас без Твоего заступления. Моли Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, дабы принял нас в обители Своей вечной и сподобил нас видеть славу Его небесную. Тебе, о Богородице, воздаем славу и хвалу, и вместе со всеми святыми воспеваем Твое великое имя, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Избранец всех родов Божией Матери и Царицы, предпречистым Ее образом, нерушимое стено, именуемым, благодарственное хвалебное пение приносим Тебе благодатное. Ты же, яко имущая силу непостижимую и любовь несказанную, от всех нас бед и скорбей сохрани, да зовем Ти. Радуйся, Богородица, стена нерушимая, заступница наша и утешение. Ангел-предстатель послан бысть от Бога к Тебе, Пречистая, Боговестите Тебе радость и мирную, яко зачнешь от Духа Святого в утробе Твоей, Богослова Спасителя мира. Мы же, ведущие исполнение сего благовещения верою, яко Господь Тебе приблагословенное в истинное нерушимое ограждение нас от всякого греха, беды, напасти, сего ради ублажаем Тебя, Богородице, и радостно вопием. Радуйся, яко Господь с Тобою и Тобою с нами, радуйся, яко в Кане Галилейской предстательницею к Сыну Твоему, о людях явилася еси, радуйся, яко омофором Твоим ширше облака, покрываешь верных, радуйся, яко лентием Твоим слезы страждущих утираешь, радуйся, яко воздеваешь руцы Твои во ограждение нас от всякие скверны, радуйся, яко по хвалу Твоему ныне и присно ублажаешься, радуйся, Богородице, стена нерушимая, заступница наша и утешение, провидящий пророцы умными очисти своими благодатное явление Твое,
Рождество, плоть от Тебе, Сына Божия, провозвестиша, да все сбытие пророческих вещаний познавши, благовейно взывают к Богу, аллилуйя, разум благопросвещен, имеющий, як у Моисей Давид, и других множество в совестях, видениях, сонях, чудное Рождество Твое, тайну преснодевства Твоего изобразиша, мы же всю силу пророческих вещаний разуметь и не могущее, из глубины верующих сердец наших, с любовью воспеваем Тебе, радуйся, лествице высокая, землю с небом совокупльшая, радуйся, Бога на земле явшегося, во чреве Твоем понесшая, яко неопалимая купина, нетленную пребывающая, радуйся, светоносной облаче, из него же всех владыка, яко дождь на руно на землю сниде, радуйся, яко живоносный источник, очбу и жажду вечной правды в людях возгревающая, радуйся, Христа, мана жизни, во чрево свое вместившая, души наши хлебом бессмертия насыщающая, радуйся, чудный жезле, цветами добродетели верных украшающая, радуйся, Богородице, стену нерушимая, заступница наша и утешение, сего Вышнего осенитя пречистая, соделавши Тя Матерью Господа, и по Рождестве Твоем обильно пребывает в Тебе, Богоматери, радующийся таковому Божию благоизволению, к Тебе бывшему все восхваляющий Спасителя мира, вопием Ему радостно, аллилуйя, имущий в Себе обильно благодать Божию, Ты, пренепорочное все житие Твое, давайся Богим попечением, о Сыне Твоем и Господе, всякого Его соблюдающий в сердце Своем, мы же грешные и скорбное житие Твое на земле воспоминающие, воголем Тебе похвалы таковые, радуйся, Владыку Вселенной, во убозем вертепе родившая, радуйся, во Египет от беззаконного Ирода сыном Твоим бежавшая, радуйся, отрока сына своего с великой скорби, в Иерусалиме во дни Пасхи искавшая, радуйся, ненависть и зависть к сыну Твоему от врагов Его, скорбным сердцем созерцавшая, радуйся материнским сердцем, сраспинавшаяся Ему, егда крестное страдание и смерть Его на кресте созерцала еси, радуйся в Иоанне Богослове Сына Себе, Боголого Иисуса обретшая, радуйся Богородице стену нерушимая, заступнице наше утешение, бурю нашествену племеннику многократно испытуема, страна наша и в тяжелых испытаниях отцы наши, взываху о помощи ко Пресвятой Деве Богородице, табо яко нерушимая стена своим предстательством у престола Сына Своего и Бога, благодатно не спосылает силу свою. И с надеждой на помощь Богоматери люди вернее изгоняют паучища вражеские от пределов своих. Сего ради восхваляющая Богоматерь, радостно воспеваем Господу, аллилуйя. Слышит и знает весь мир, яко Пресвятая Богородица, возжигает в сердцах верных людей мужество и силу на подвиги и защиту Отечества, боримого от иноплеменников, подает и помощь свою благодатную посылает всему воинству нашему, исповедующий таковую веру нашей чудесное заступление Царицы Небесной, в дни бранных нашествий на землю нашу таку воспеваем благодатней, радуйся народу нашему на врагов поможение, радуйся земли нашей на изгнание иноплеменнику благодатное подкрепление, радуйся вождей воинства нашего тайное вразумление и умудрение, радуйся ненавистнику рода человеческого посрамление, радуйся память вражды разжигающих, грозная наказательница, радуйся всех пекущихся о мире всего мира, необоримая помощница, радуйся Богородице стену нерушимая, заступница наша и утешение, Боготечная звезда явилась и пресноблаженная всем блуждающим во тьме страстей и пороков, Твоим был вразумление множество и тяжких грешников, от беззаконных дел отвращаются и к Богу с покаянием прибегают, вопиющие Ему «Аллилуйя», видящий премилосердая Владычица гибель душ многих, во власть греха и скверны сатаной исхищенных, по неизреченной любви к роду человеческому предваряет их на помощь, от пути гибельного отвращает и на путь спасения наставляет, радующийся дивному милосердию Царицы Небесной, все верные и так оглаголют, радуйся путь спасения всем нам показующая, радуйся гордости и гневу сердцами нашими владети, возбраняющая, радуйся чревоугодникам и пьяницам, строгая вразумление,
радуйся ленивым и безвольным крепкое побуждение, радуйся живущих блудно к покаянию приводящее, радуйся грешников к тебе с верою прибегающих, скорое исправление, радуйся Богородице стено нерушимое, заступнице нашей утешение, проповеднице быше чудес твоих кон явленных, благочестивее отцы наши тобою Богородице спасенные и от беды напасти избавленные, тем же благодарящие Бога таковую благую заступницу роду человеческому, даровавшего, все немощными усты воспевают ему, аллилуйя, во сие свет неизреченное твоя благости благословенное, всем скорбящим, плачущим, всем нам, во искушении сущим, ибо через наши слезные молитвы даруется нам тобою Богородице чудесное от бед избавление, обаче не имеющий совест достойных восхвалить тебя за милости твоя ко всем грешным и усты восклицаем тебя в умилении тако, радуйся скорби слезы наша в радость притворяющая, радуйся изнемогающим во искушениях, милосердная помощница, радуйся думы наши от огня и иных разрушений спасающая, радуйся от тати и злых людей верные ограждающая, радуйся клеветы и козни врагов наших разрушающая, радуйся страх смерти и внезапные кончины в душах наших побеждающая, радуйся Богородице стену нерушимая, заступнице нашей утешение, хотя всемилостивый Господь явите свою божественную любовь к нам недостойным, дарова нам Твою Богоматі икону, стену нерушимую именуемую, да видящие чудеса святые иконы бывшая, все люди с верою и надеждою на чудодейственную Твою помощь, с умилением взывают источнику чудес Господу, аллилуйя, новое свидетельство присуще всегда Тебе пречистое благодати, и чудесные силы показа нам Создатель, егда дивный образ Твой на алтарней стене древнего Софийского собора, в городе Киеве изображенный, 9 столетий неврежден сохрани, полчища бо поганых врагов веры православные, не дерзнувши повредить образ сей благодатный, силой Твоей охраняемый, воистину и нам грешным и скорбным, стеною нерушимой является святая икона сия, всем верным внушающая возглашати Тебе. Радуйся, облеченная в хитон сияющий светом небесным, радуйся воздеянием рук Твоих пречистых, непрестанную молитву всем мире являющая, радуйся, яко честного образа Твоего, и долгота веков не повреди, радуйся, яко образ сей по нашествии силы вражии, во всей своей лепоте пребывает, радуйся, яко образом всем сердцем молящихся, благовейно умиляется, радуйся, яко благодатная сила всему образу Твоему присущая, бесы устрашает, радуйся, Богородице стену нерушимая, заступнице наше и утешение. Странно есть неверующим слышите, яко Ты, Богоматі, о младенцах особое попечение имаши, мы же, воспоминающие слова Господа нашего рекшего, оставите детей, приходите ко мне, таковых бы из Царствия Божия, с твердую веру исповедуем, яко Ты, Пресвятая Дева, своей любовью, охраняешь младенцев их матерей, и вопием Сыну Твоему, аллилуйя, всем сердцем Твоим, Царица мира, всякое Божие создание, любяще, и о всех Сыну Твоему молитвы возносишь им, яко Мати по плоти Сына Божия, Ты не тесно вмещаешь и в душе Твоей скорби и труды матерей, всего ради яко Матери Богомладенца Иисуса, воспеваем Ти, радуйся, верная помощница и прибежище матерей деторождающих, радуйся по крови и крепости младенцев, радуйся материнские скорби утоляющие, радуйся всяк возраст младенческий сохраняющие, радуйся благочестивых матерей, воспитание детей, благая наставница, радуйся, младенцев беспомощные, в болезни целительнице, радуйся, Богородице, стену нерушимая, заступнице наша и утешение, всякое естество ангельское и человеческое воспевает, преснодевственную чистоту Твою пренепорочное, всего ради почитаем Тя, яко неусыпную попечительницу, непорочности дев, чистоты вдови, целомудрия юношей, и всяк возраст людей веряем Тебе, да сохранишь их в святости, воспевающих Сыну Твоему, аллилуйя, ведь те свои мудрени не могут в сердце своем вместить и истину Твоего, Богородице преснодевство, мы же верующие в силу, непостижимые тайны, с благовением восхваляем Тя сице, радуйся, яко красный свет Твоей доброты Твоя, вожила жених,
краснейший почти всех сынов человеческих, радуйся, яко сей жених девство и Рождество в тебе сочета, радуйся, премудрая наставница непорочного девства, радуйся, вдовица благочестивых в безбрачии соблюдающая, радуйся, чистых дев и вдовиц работати, во славу Христа на благо ближних наставляющая, радуйся всем могущимся вместить и на пути целомудрия споспешствующая, радуйся, Богородице, стену нерушимая, заступница наша и утешение, спасти хотящие люди свои от падений греховных, ты, владычице, неусыпно святость честного брака охраняешь и пребывающим в братце указуешь и храните заповеди Господни, дети своя по Богу, воспитывайте их делу милосердия, приучайте, благодаряще Бога, даровавшего нам, таковую мудрую наставницу от всего сердца, поем ему Аллилуйя. Стена сей хранительница христианских семейств благочестивых, Пресвятая Дева, верующих мудро наставляешь и брачную жизнь, яко его благое, приймайте и верность друг к другу, до кончины храните, сего ради мы радующиеся твоему попечению, о добрым христианским супружестве, так о с умилением тебе глаголием. Радуйся, честный брак благословляющая, радуйся по учению Христа и апостолов, жить и супругов наставляющая, радуйся живущим в супружестве, любовь и единомыслие, в сердца влагающая. Радуйся, семейные узы охраняющая, радуйся, благая попечительница домашней церкви, радуйся, грозная обличительница нарушителей, супружеские верности, радуйся, Богородице, стену нерушимая, заступницы наше утешение, пение все умиленное приносит ей, преблагословенное весь род христианский, видящий тебя, яко всесильную молитвенницу за весь мир. Ты же, Богородица, и юных молитвы приемлеши, и моления немощных старцев и старец не презираешь, юных на добрые дела ко спасению наставляешь, старцам же о скором их преселении в жизнь загробную напоминаешь, всего ради молящего Господа о даровании всем нам, памяти смертные взываем Ему, Аллилуйя, святилом, назидательным и святозарным в нашей греховной жизни, учение Христа Спасителя в жизни будущего века является, Ты же всемилостивая возреваешь и в сердцах наших, благодатное желание грехов покаянием очиститеся и добрыми делами жизнь свою красите, радующийся Твоему нас попечению, а еже получите нам вечное спасение, со слезами умиления взываем Ти, радуйся изрядную любовь к старцам немощным являющая, радуйся верным людям, хотящим житие свое, во благочестии скончать и всеблагая помощнице, радуйся престарелых родителей детьми своими оставленных под кров свой честный приемлющая, радуйся таковых жестоких чад, не берегущих о старцах своих, грозной наказательнице, радуйся о страшном втором Христовом пришествии всем нам напоминающее, радуйся о душах приставшихся верных рабов Божьих, молитвенницы теплая, радуйся, Богородице, стену нерушимая, заступницы нашей утешения, благодать божественная явно пребывает в твоей чудотворной иконе, достойной праведного утешения нашей стеной нерушимую, именуемую, изливающей пред сей иконой своей радости и печали, молим тебя, Мати Господа нашего Иисуса Христа, не остави нас своим заступлением, да благодарно о Тебе взываем Господу, Аллилуйя, поющий Твое мощное предстательство за весь мир, воспоминающий чудеса, явленные Тобою через святую икону Твою, стено нерушимое, молим Тебя, заступница усердная, буди стране наша непрестанная помощница, умоли Сына Твоего, исполняющего моления Твоя, водворите во всем мире желанный народами мир, да все благодарно восхваляют Тясице, радуйся явлением Сына Своего и Его воскресением обрадованное, радуйся в бессмертнем успении Твоем душу Твою радостно в руце Его предавшее, радуйся пастырей добрых на их крестнем пути укрепляющее, радуйся проводящих иноческую жизнь, незримое поможение, радуйся храм сей и молящихся в нем, благодатью Своей охраняющее, радуйся Отечеству нашему неизменной покрови и стену нерушимое, радуйся, Богородице, стену нерушимая, заступница наша и утешение, вовсе пятая Мати Господа нашего Иисуса Христа,
Прими ныне сие малое моление, огради нас от грехов, и всякие скверны избави от находящих на нас, беды нужд, сохрани от ныне отчаяния, клеветы человеческие, болезни нестерпимых, да молитвами Твоими ставши на путь спасения вечного, благодарно воспоем Сыну Твоему, Аллилуйя, о Всепятая Мати Господа нашего Иисуса Христа, прими ныне сие малое моление, огради нас от грехов, и всякие скверны, избави от находящих на нас беды нужд, сохрани от ныне отчаяния, клеветы человеческие, болезни нестерпимых, да молитвами Твоими ставши на путь спасения вечного, благодарно воспоем Сыну Твоему, Аллилуйя, о Всепятая Мати Господа нашего Иисуса Христа, прими ныне сие малое моление, огради нас от грехов всякие скверны, избави от находящих на нас беды нужд, сохрани от ныне отчаяния, клеветы человеческие, болезни нестерпимых, да молитвами Твоими, ставши на путь спасения вечного, благодарно воспоем Сыну Твоему, Аллилуйя, ангел-предстатель, послан бысть от Бога к Тебе пречистая, благовестите Тебе радость и мирную, яко зачнейшее Духа Святого утробе Твоей Богослова Спасителя мира, мы же ведущие исполнение сего благовещения веруем, яко Господь Тебе преблагословенно яви, стеной нерушимой и ограждение нас от всякого греха, бед напасти, сего ради ублажаем Тя Богородице и радостно вопием, радуйся, яко Господь с Тобою, Тобою с нами, радуйся, яко в Кане Галилейской, предстательницею к Сыну Твоему о людях явилася еси, радуйся, яко омофором Твоим ширше облака покрываеши верных, радуйся, яко лентием Твоим слезы страждущих отираеши, радуйся, яко воздеваеши руцы Твои во ограждение нас, от всякие скверны, радуйся, яко по глаголу Твоему ныне и присно ублажаешися, радуйся, Богородице, стену нерушимая, заступнице наше и утешение, избрание от всех родов Божией Матери и Царицы, пред пречистым и образом нерушимой стену именуемым благодарственное хвалебное пение, приносим Тебе благодатное, Ты же, яко имущая силу непостижимую, любовь несказанную, от всех нас беды, скорбей сохрани, да зовем Ти, радуйся, Богородице, стену нерушимая, заступнице наше и утешение, о Пресвятая Богородица, нерушимая стену, Пречистая Дева Мария, заступница усердная рода христианского, к Тебе прибегаем, на Тебя надеемся, к Тебе моления наши приносим и воздыхание наше со слезами возносим. Напишите имена и прошения в комментариях. О Дева Святая, стену нерушимая, непоколебимая, во дни беды скорбея, вина милость Твою защити нас от всякого зла, видимого и невидимого, прими моления наши, услыши глас умиленных сердец наших и простри руку помощи Твоей, о заступнице наша, Ты есть радость всех скорбящих, утешение всех плачущих, надежда безнадежных, пристанище обуреваемых, о Мати Божия, вина милосердия Твое, охрани нас под кровом Твоим, избави от всякой беды и напасти, даруй нам здравие душевное и телесное, мир и спасение, молим Тя, о всемилостивая Владычица, защити нас от враг, видимых и невидимых, утоли смятение душ наших, даруй нам терпение и кротость во время искушений и испытаний, просвети ум наш светом Божественным, настави нас на путь истины, дабы не отпали мы от Господа нашего Иисуса Христа, и не погибли во грехах наших, о Дева Пречистая, Мати Господа нашего Иисуса Христа, моли о нас, Сына Твоего, и Бога нашего, да дарует нам прощение грехов наших, укрепит нас в вере и любви, возведет на высоту добродетели и удостоит нас быть наследниками Царствия Небесного, не остави нас, Владычице, в бедах и скорбях наших, но буди нам заступление и покров. Вручаем Тебе души и тела наши, дома и семьи наши, всю жизнь нашу. Охрани нас, Святая Богородица, и настави на путь спасения. Тебе нерушимая стена, возносим хвалу и благодарение. Поклоняемся и славим Сыну Твоего с Отцем и Святым Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О Пресвятая Владычица и Богородица, нерушимая стена наша, неистощимый источник милосердия, обращаемся к Тебе с сердечным умилением и смирением, ибо Ты есть убежище всех страждущих и утешение всех скорбящих. Напишите имена и прошения в комментариях. Молись Сына Твоего и Бога нашего Господа Иисуса Христа, да прострет Свое милосердие на нас грешных и дарует нам прощение наших согрешений,
ибо много согрешили мы словом, делом и помышлением. О пречистая Дева, непорочная Мати Божия, надежда наша и покровительница, преклони к нам ухо Твое милостивое, услыши молитвы наши в дни скорбей наших и в час искушений. Нерушимая стена, защити нас от всякого зла и вражды, дабы под Твоим святым покровом нашли мы прибежище и утешение. О всеблагая заступница наша, Твое заступление нам всегда нужно, и Твоя помощь во всяком деле благом. О Пресвятая Богородица, нерушимая стена, просим Тебя, умоли Господа Бога, да укрепит нас в вере, надежде и любви, да наставит нас на путь спасения жизни вечной, защити от всякого врага видимого и невидимого, да избавимся от сети дьявольских и сохраним душевный мир. О Владычице наша непорочная, всеблагая, буди нам милосердна и молись за нас пред престолом Всевышнего, дабы дни наши мирными и благополучными явились, и да будет воля Божия исполнена во всем, и в час кончины нашей яви милость Твою, Пресвятая Богородице, да предстанем пред лицем Господа с чистой совестью и дерзновенной верой. О Богородице, Пресвятая, нерушимая стена, не оставь нас ни трудностей и скорбей, но будь с нами всегда, дабы мы пред Твоим святом покрове удостоились милости Божией, достигли Царствия Небесного, славя и воспевая Твое пречистое имя, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Богородица, нерушимая стена, покровительница наша и заступница усердная, к Тебе с верой и любовью прибегаем и умильно молим Тя. Напишите мне прошение в комментариях. Услыши нас грешных и недостойных рабов Твоих, и принесенные молитвы наши благоприятно прими, яко всесильная помощница и покровительница рода христианского, о Пресвятая Владычице, Преснодева Марии, яко неодолимая сила и нерушимая стена Ты, яко Мати Божия, молись нас грешных Господу нашему Иисусу Христу, да Твоей молитвой милости благодать Его на нас не зайдет. Тебя, Госпоже, просим, предстань пред Сыном Твоим и Богом нашим, ходатайствуя о спасении душ наших, и изведи нас от сети врагов наших видимых и невидимых. О Пресвятая Богородица, нерушимая стена, Ты защита наша и прибежище в бедах и скорбях, утешение и покров во всяких нуждах и обстояниях, укрепи нас в вере, огради нас от всякого зла, научи нас праведным путем ходить и творить волю Божию во все дни живота нашего, Тебе, Мати Божия. Вручаем души и тела наши, детей наших и все любящие нас, да покрыши нас Твоим святейшим опором и спасеши от всякого зла. О всемилостивая заступница, пречистая Дева Богородица, молим Тя, избави нас от всякого врага и супостата, от напасти и скорбей, от беды нужд, от болезней и печали, прими наши молитвы и воздыхания, принеси их пред престол Сына Твоего, да помилует нас и спасет, яко благ и человеколюбец, о нерушимая стена и надежда наша, Пресвятая Богородица, на Тя возлагаем упование наше и к Тебе единой в скорбях, и на пастях прибегаем. Не отри нас, Мати Божия, но утверди нас на пути спасения, укрепи нас в вере и богочестии, даруй нам силу побеждать всякого врага и супостата, о Мати Света неприступного, радость наша и утешение, нерушимая стена, молим Тя. Не остави нас в годину смертную, но предстательством Твоим помоги нам прийти от смерти и к жизни вечной, и удостойно зрите славу Сына Твоего и Бога нашего во веки веков. Аминь. Ставьте лайки под видео, пришлите это видео ближним вашим для распространения Слова Божьего. Благословение по кругу Пресвятой Богородицы пусть пребывает со всеми нами.